Всем привет, ребята, с вами Юрий. Я хотел бы сегодня показать, как я делал искусственный камин. Все началось из гипсокартона. Он лежал у меня на чердаке несколько лет, и вот я нашел ему применение. В первую очередь я нарезал 4 одинаковых куска, чтобы потом скрепить между собой их металлопрофилем. Металлопрофиль использовался как большой, так и малый. Все строительные материалы были уже у меня на месте. Также я использовал слишком большие саморезы, но они никак мне не мешали в сборе моей конструкции. Вы же можете использовать саморезы по размеру профиля. Прежде чем приступить к сборке каркаса, я все расчертил по размерам и отступил с тех сторон, где гипсокартон будет крепиться по бокам по 1 сантиметру. После сборки вот такой панели нам надо еще их сделать 4 штуки. А также на 2 из них будет сделан каркас сверху, чтобы в последующем собрать эту конструкцию воедино. После сборки 2 каркасов я соединил их воедино. И у нас получилась вот такая конструкция, которую нужно будет продублировать. После того, как я собрал 2 конструкции, то есть низ и верх, я соединил их воедино. Проставками послужил широкий профиль. Все хорошо выставил и выровняв, я закрепил это все саморезами.
Прежде чем собирать конструкцию, я рассчитал все так, чтобы у меня внутри стоял 32-дюймовый телевизор, который и будет в будущем служить нам камином, ну то есть визуальной его частью. Ну что же, начинаем прикручивать гипсокартон к нашему каркасу. Тут все очень просто, вырезаем куски и прикручиваем к нему. Вот и наступил конечный результат нашего упорного труда. Декоративный камин уже собран. Осталось только сделать красивый внешний вид, но это будет уже в следующем ролике. Так что подписывайтесь на канал и не пропустите новый ролик. А еще один момент, то что вживую это выглядит намного круче, чем в самом ролике. Я имею в виду про огонь, который отображается на экране. И тут еще очень важный момент, какой ролик вы подберете для горения огня в вашем камине.